Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше, святый посети и исцели немощи наше, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дажди нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Восставши от сна, припадаем Ти блаже, и ангельскую песнь вопием Ти сильне. Свят, свят, свят еси Боже, Богородицею помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна воздвигл мя еси Господи, ум мой просвети и сердце, и усне мое отверзи, во еже петя Тя, Святая Троица, свят, свят, свят еси Боже, Богородицею помилуй нас, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Внезапно судья приидет, и кое-го жду деяния обнажаться, но страхом зовем в полунощи, свят, свят, свят еси Боже, Богородицею помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. От сна восстав, благодарю Тебя, Святая Троица, яко многие ради Твоей благости и долготерпения не прогневался еси на мя ленивого и грешного, ниже погубил меси со беззакониями моими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежащего воздвигал меси, во еже утренневати и славословите державу Твою. И ныне просвети мои очи мысленные, отверзи моя уста поучатися словесем Твоим, и разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и пейте Тя во исповедании сердечнем, и воспевайте все святое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и препадем Христу Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и препадем самому Христу Цареве и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велице милости Твоей, и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче мымя от беззакония моего и от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое аз знаю, и грех мой предо мною есть выну, Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишеся во словесех Твоих и победиши в нигда судите Ти. Себо в беззакониях зачат есмь, и во гресех родимя мати моя, себо истину возлюбил еси, безвестной тайной премудрости Твоей я явил мне еси. Окропиши мя и сопом и очищуся,
о мыши мя и паче снегу убелюся, слуху моему даси радости веселье, возрадуются кости смиренные, отврати лице Твое от грех моих, и вся беззаконие моя очисти, сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и духа Твоего святаго не отыми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего, и духом владычним утверди мя, научу беззаконные путем Твоим, и нечестивее к Тебе обратятся, избави мя от кровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, усне мое отверзиши, и уста мои возвестят хвалу Твою, яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бы хуба, все сожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенное и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимские. Тогда благоволишь и жертву правды, возношение и все сожигаемое, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Веруй во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, иже от Отца Рожденного прежде всех век, свет от света Бога истинно от Бога истинно, рожденно несотворенно, единосущно Отцу, им же вся быша, нас ради человек, и нашего ради спасения, сшедшего с небес, и воплотившегося от Духа Свята, и Марии Девы, и вочеловечшася, распятого же заны при понтистем Пилате, и страдавша, и погребенна, и воскресшего в третий день по Писаниям, и восшедшего на небеса, и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою, судите живым и мертвым, Его же царствию не будет конца, и в Духа Святаго Господа Животворящего, иже от Отца Исходящего, иже с Отцем и Сыном споклоняемо и славимо, глаголовшего пророки, во едину святую соборную и апостольскую церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресение мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти мя грешного, яко николи же сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста мои недостойные, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна восстав, полуночную песнь приношу Ти спаси, и припадая вопию Ти, не дашь мне уснуть и во греховней смерти, но ущедри мя распныся волею, и лежащего мя в лености ускори в восстави, и спаси мя в предстоянии и молитве, и по сне ночнем воссияй мя день безгрешен, Христе Боже, и спаси мя. К Тебе, Владыко человеколюбче, от сна восстав прибегаю, и на дела Твоя подвязаюся милосердием Твоим, и молюсь о Тебе. Помози мя на всякое время, во всякой вещи, и избави мя от всякие мирские злые вещи и дьявольского поспешения, и спаси мя, и веди в царство Твое вечное. Ты, бо еси мой сотворитель и всякому благу промысленник и податель, о Тебе же все упование мое, и Тебе славу воссылаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, иже многою Твоею благостью и великими щедротами Твоими, дал еси мне рабу Твоему, мимошедшее время ночи сия без напасти прийти, от всякого зла противно. Ты сам, Владыко, всяческих творче, сподоби мя истинным Твоим светом и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи Вседержителю, Боже силы всякие плоти, в вышних живы и на смиренные презирай, сердца же и утробы испытуй, и сокровенные человеков яви предведай, безначальный и пресносущный свете, у него же несть применение или приложение осенение. Сам бессмертный Царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество Твоих щедрот дерзающе от скверных к Тебе устен творим, и остави нам прегрешение наше, я же делом и словом и мыслью, ведением или неведением согрешенное нами, и очистенное от всякие скверны плоти и духа,
и даруй нам бодренным сердцем и трезвенную мыслью всю настоящего жития ночь прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дне единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Вон же со славою Судья всех приидет, кому жда отдать и по делам Его, да не падше и обленившися, но бодрствующий во сдвижении в делании, обрящимся готове, в радости божественный чертог славы Его совнидием. Иде же празднующий глаз непрестанный и неизреченная сладость, зрящих Твоего лица доброту неизреченную. Ты боеси истинный свет, просвещая и освещая всяческое, и Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Боже, и Господи милости творящего присно с нами, великое же и неисследованное, славное же и ужасное, их же не с числа, подавшего нам сон во упокоение немощи нашей и ослабление трудов многотрудной о плоти. Благодарим Тя, яко не погубил еси нас со беззаконьми нашими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежащие ны воздвигл еси, воеже славословите державу Твою. Тем же молим безмерную Твою благость, просвети наши мысли, очеса и ум наш от тяжкого сна лености восстави, отверзи наши уста, и исполни я Твоего хваление, якуда возможем непоколеблемо пети же и исповедайтеся Тебе, во всех и от всех славимому Богу, безначальному Отцу, соединородным Твоим Сыном, и всесвятыми благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой о благодати, ступайте правыми настави путем Христовых заповедей, бдете к песне укрепи, уныние сон отгоняющий, связано пленицами грехопадений, мольбами Твоими разреши, Бога невесту, в ночь имя и во дни сохраняй, борющих враг избавляющими, жизнодателя Бога рождшая, умерщвленными страстьми оживи, я же свет не вечерний рождшая, душу мою ослепшую просвети, о дивная владычня палато, дом духа божественными не сотвори, врача рождшая, уврачуй души моя многолетные страсти, волнующаяся житейскую бурею, кости земя покаяния направи, избави мя огня вечнующего, и червя же злагу и тартара, да мя не явиши бесом радование, и же многим грехом повинника, но восотвори мя, обетшавшего нечувственными, при непорочные согрешении, странно муки всякие покажи мя, и всех владыку умоли, небесное ми улучите веселье, со всеми святыми сподоби, Пресвятая Дева, услыши глаз непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам пречистая, души моей оскверно очищающие, стенание от сердца приношу Тебе непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою прими, и Богу благоутробному принеси, превыше ангел, мирскаго мя превыше слития сотвори, светоносное сене небесное, духовную благодать во мне направи, руце воздею и усне к похвалению, осквернены скверную, все непорочные, душетленных мя пакости избави, Христа прилежно умоляющие, Ему же честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостиви, всемилостиви, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви, сшил и воплотился еси, якуда спасеши всех, и паки спаси, спаси мя по благодати, молю тя, аще бо отдел спасеши мя, нести благодати дар на долг паче, ей многие в щедротах и неизреченной в милости, веруя бо в мя рекл еси, о Христе мой, жив будет и не узрит смерти вовеки, аще оба вера, я же в тя спасает отчаянные, се верую спаси мя, яко Бог мой еси ты и Создатель, вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не обрящешь ибо дел отнюдь оправдающих мя, но та вера моя да довлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоей вечная, да не убо похитит мя сатана и похвалится слове, еже отторгнуть имя от Твоей руки и ограды,
но или хочу спаси мя, или не хочу, Христе, спаси мой. Предвари, скоро-скоро погибох, ты бо еси Бог мой, от чрева матери моей я. Сподоби мя, Господи, ныне возлюбите тя, яко же возлюбих иногда той самый грех, и паки поработайте тебе без лености, точно яко же поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработаю тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый ангеле, предстояй окаянии моей души и страстней моей жизни, не остави меня грешного, ниже отступи от меня за невоздержание мое, не дашь место лукавому демону обладать и мною, насильством смертного сего телесе, укрепи бедствующую и худую мою руку, и настави меня на путь спасения. Ей, святый ангеле Божий, хранителю и покровителю окаянные мои я души и тело, вся мне прости, еликими тя оскорбих, во вся дни живота моего, и аще, что согреших пришедшую ночь сию, покры мя в настоящий день, и сохрани мя от всякого искушения противного, да ни в коем гресе прогневую Бога, и молися за мя ко Господу, да утвердит мя в страсе своем, и достойно покажет мя раба своей благости. Аминь. Пресвятая Владычица моя Богородице, святыми Твоими и всесильными мольбами, отжени от меня смиренного и окаянного раба Твоего, уныние, забвение, неразумие, нерадение и вся скверное, лукавое и хульное помышление от окаянного моего сердца и помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищ есмь и окаянен, и избави мя от многих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий злых свободи мя, яко благословенно еси от всех родов, и славится пречистое имя Твое во веки веков. Аминь. Моли Бога о мне, святый угодниче Божий, яко аз усердно к Тебе прибегаю, скорому помощнику и молитвеннику о душе моей. Богородица Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила и си душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православных христианам на сопротивление даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительством. Спаси, Господи, и помилуй отца моего духовного, родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей и всех православных христиан. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей и всех православных христиан, и прости им вся согрешение, вольное и невольное, и даруй им Царствие Небесное. Достойно есть яко. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва ради пречистой Твоей Матери, преподобных и богоносных отец наших и всех святых, помилуй нас,
Аминь. Смирись.